Это обзор чрезвычайных происшествий в студии Александр Хавренко. Прокуратура Якутска утвердила обвинительное заключение по уголовному делу в отношении 34-летней местной жительницы. Она обвиняется в совершении 4 эпизодов краж с причинением значительного ущерба гражданину. С 20 сентября по 29 ноября 2019 года оказывая услуги по присмотру за ребенком на квартире заказчиков, совершила хищение ювелирных изделий, кольца, наручных часов, цепи с кулоном из золота, причинив ущерб хозяевам квартиры на общую сумму свыше 67 тысяч рублей. После этого она вновь устроилась нянечкой уже в другую семью, из квартиры которой также похитила ювелирные изделия – браслет, кулон и кольцо из золота общей стоимостью 35 тысяч рублей. В ходе расследования часть похищенных ювелирных изделий изъята в ломбарде и возвращена потерпевшим. В обоих случаях обвиняемые нанимали для присмотра за детьми по ее объявлению в сети интернет. При изучении личности обвиняемой установлено, что она имеет судимость за совершение ряда краж. В 2017 году была условно-досрочно освобождена от отбывания наказания в виде лишения свободы в колонии и поселении. Все чаще предприниматели, уходя от долговых обязательств, объявляют себя банкротами. При этом у них имеется движимое и недвижимое имущество, которое они переписывают на сторонних лиц. В отношении одного из таких предпринимателей прокуратура республики утвердила обвинительное заключение по статье «Преднамеренное банкротство». Прокуратура города Нерюнгри поддержала государственное обвинение по уголовному делу в отношении 57-летнего местного жителя. Он признан виновным в незаконном изготовлении боеприпасов и незаконном хранении огнестрельного оружия. Подсудимый в течение длительного периода времени незаконно хранил у себя с целью личного пользования 4 единицы огнестрельного оружия, в том числе карабин с рычажным взводом модели «Марлин» калибра 35 образца 1982 года и свыше 200 боеприпасов. Кроме того, им незаконно изготовлены боеприпасы путем самодельного снаряжения компонентами промышленного производства. С учетом полного признания подсудимым своей вины, активного способствования раскрытию преступления и принимая во внимание его пожилой возраст, суд приговорил мужчину к 1,5 годам лишения свободы условно с установленным испытательным сроком. Оружие и боеприпасы изъяты. В полицию Среднеколымского района обратился местный житель с заявлением о хищении пуховика стоимостью 6 тысяч рублей. Он сообщил, что распивал спиртное в компании. В ходе застолья у него возник конфликт с одним из гостей, в результате которого у потерпевшего открыто похитили пуховик. Поэтому ему пришлось возвращаться домой без верхней одежды, благо проживает он в соседнем доме. В ходе оперативно-розыскных мероприятий полицейские установили подозреваемого. Им оказался ранее судимый за умышленное нанесение средней тяжести вреда здоровью 24-летний местный житель. Похищенный пуховик изъят и будет возвращен владельцу. Возбуждено уголовное дело по статье «Грабеж». По меньшей мере 7 человек погибли в Нью-Дели во время столкновения противников и сторонников резонансного закона о гражданстве. Подробности рассказывает Елена Островская. Улицы Нью-Дели во вторник напоминали театр военных действий. Второй день здесь идут ожесточенные столкновения сторонников и противников нового закона о гражданстве. Стычки стали самыми кровопролитными за все 2 месяца протестов. Демонстранты забрасывали друг друга камнями, поджигали машины. По данным правоохранительных органов, 10 человек погибли, среди них констебль полиции. Свыше 150 человек находятся в больницах с различными травмами. Около трети из них – сотрудники сил правопорядка. Власти Нью-Дели ввели комендантский час в охваченных беспорядками районах на севере города. Согласно резонансным поправкам к иммиграционному законодательству, вызвавшим столь бурную реакцию в индийском обществе, немусульмане-беженцы из соседних стран Афганистана, Пакистана и Бангладеш смогут получить индийское гражданство по упрощенной процедуре, если они сталкиваются с притеснениями на родине. Индийские мусульмане заявили, что поправки нарушают светские принципы государства и саму Конституцию, поскольку делят людей по религиозному признаку. Противники нового закона обвиняют премьер-министра Нарендру Моди и правящую партию в предвзятости по отношению к последователям ислама. На этом наш выпуск подошел к концу. О чрезвычайных происшествиях в мире, стране и республике мы расскажем в следующих выпусках новостей.